Всем привет! В этом видео хочу рассказать, как решил маленькую проблему с сидушкой. Все время она чуть-чуть люфтила. Все не любят люфт, когда я рулевой, и также сиденье. Люфт меня бесил. Что для этого мне понадобился? Болт на 50, втулочка на 24,5, ну, гайка, там контргайка. Покажу, как я на старом сделал. Высверлил, выбил штиф 8 и вставил болт в 8. Вставил трубочку и затянул на контргайку. Стало намного жестче. Теперь у меня сиденье жесткое, ничего не люфтит. Открывается все хорошо, даже стало пожестче из-за того, что стянуто здесь. Вообще никакого люфта нету. При поворотах комфортно себя чувствую. Дешево и сердито все. Так что вот. Переделать все быстро. У меня ушло, наверное, минут 15-20. Дольше высверливал штиф. Родной стоял на 300 миллиметров при росте 1,78 м, но он был мне короткий. Я сидел как на табуретке. Пришлось заказать на 350 штук. Диаметр у нас 28,6. Плюс распечатал еще усилитель на 3D принтере и затянул его. Раньше трубка здесь стояла, как все делают. Я ее выкинул, и все. Вес 85 килограмм, ничего не продавливается, ничего не гуляет, все жестко. Единственное, что, как у всех здесь вот есть чуть-чуть, но стало вообще жестко. Дискомфорта вообще никакого не испытываю. Так что вот все быстро, легко и просто. Спасибо.